Xayrli kech, qadrli do'stlar. Aydagiz boshlaymiz bugungi kechamizni. Har yilni bizning shunday bizning shtabda Moskva binosida eng qiziqli so'rovlar javob bera turgan kechamiz. Bugungi kechamiz подготовка к Рамадану deb atadik endi biz uni. Ham bugunda biz shulay aytib sizni nishik bu священный месяц Рамаданга ничек әзерләнергә, нәрсә ният тотырга, нәрсә белән керергә бу айга. Шулай итеп, без бүген сезгә Ринат хәзрәтне чакырдык кунакка һәм ул шул айга ничек дөрес керергә икәнен безгә сөйләп бирә. Һәм инде Алла бирсә, бу елга инде 2 апрельдән башлана, шулаймы, дөресме? Һәм 1 майга кадәр дөрес даталарын һәм вакытларын безгә Ринат хәзрәт сөйләп бирер. Бу айда без шулай ук җыелабыз, ифтарларда Алла бирсә, һәм монда да була берничә ифтарлар. Аннары тагын без булабыз молельный дом на Крутицком переулке, анда да җыелабыз һәм тагын кая ифтарлар була, без әлбәттә безнең телеграм чат бар, анда без бөтен шул кичәләрне сезгә анонсировать итәбез. Һәм инде әйдәгез бүгенге кичәне Ринат хәзрәткә сүзебезне бирәбез. Рәхмәт. Попросили рассказать сегодня немножко о месяце Рамадана и о посте. И что такое для нас значит месяц Рамадан, пост месяца Рамадан. Наверное, в виде некой такой беседы у нас будет проходить. Я что-то буду рассказывать, что-то у вас буду спрашивать. И прошу вас, что когда буду задавать вам вопросы, кто знает, чтобы отвечали. Хорошо, договорились? И не боялись, не переживали, если что-нибудь не то ответим. Хорошо. Первое, с чего хотелось бы разобраться, что такое месяц Рамадан, что он для нас значит, в чем его важность. В этот месяц не спасался Коран. Первое, это в этот месяц был ниспослан Коран. Мы отдельно об этом поговорим, это очень важно. Это очень важно. И что такое для нас Коран? И что значит то, что в этот месяц был ниспослан Коран? Еще какая значимость? Один из 5 столбов ислама, который должен соблюдать каждый мусульманин. Пост в месяц Рамадан, он является обязательным и является одним из 5 столпов ислама. Все. Второе. Так, еще что? Понять, переосмыслить свои поступки и нуждающихся понять, то есть входить в их положение, и тех людей, которые голодают, понимать лучше. На самом деле воспитательный эффект очень имеет месяц Рамадан. Вот вы ждете Рамадан? Если ждете, почему? Что вы ожидаете от этого месяца? Для того, чтобы больше погрузиться в религию саму. Зачем? Чтобы намаз был более намеренным. Зачем? Чтобы в рай попасть. Я всегда этот пример привожу, вернемся на 200-300 лет назад. Есть какой-нибудь земледелец, у него есть кусок земли. Он землю весной начинает обрабатывать землю, семена сеет, ухаживает за этим урожаем. Осенью он этот урожай пытается собирает. То есть он лето, весну трудится. Для чего? Для того, чтобы он мог выжить осенью и зимой, правильно? Чтобы с голоду не умереть. Если он этих дел не совершит, что получится? Он обречен на погибель. В наше время нам это тяжело понять, потому что, как правило, пособия какие-то придут, помощь государство окажет, но еще 200, 300 лет, 100 лет назад, если человек не потрудится летом, он был обречен, он и его семья, на голодную смерть, на голод. Так вот мы, это жизнь, мы подобны вот этим людям, которые раньше обрабатывали землю. Мы трудимся на протяжении этой нашего короткого временного промежутка, который мы называем жизнь, мирская жизнь, для того, чтобы там, в следующем мир не значит небытие, он просто другой. Мы пожинали плоды того, что посеяли здесь. Поэтому, чем Рамадан именно ценен? Это то самое время, которое больше всего дает урожая. Вот самый важный период в году, где больше всего и наиболее эффективно можно посеять семена, для того, чтобы получить наилучший результат, это как раз месяц Рамадан. И поэтому верующий человек, он ценит, потому что понимает, что дивиденды, наиболее хорошие дивиденды, лучшие дивиденды от своих вложений, от своего труда, он получит именно
Когда? В месяц Рамадан вложится. Но почему именно, откуда вот это достоинство месяца Рамадан взялось? Почему именно в месяц Рамадан мы пост держим? Почему вознаграждение садака, например, именно в месяц Рамадан стараются больше давать, правильно? Почему? Вознаграждение больше, правильно? Таравих намаз делают, правильно же? Пост держат. Почему именно в этот месяц? Ну, в чем причина? Кто дал достоинство и превосходство месяца Рамадан над другими месяцами? На каком основании? Это Аллах Та'аля. Одна из основных вопросов, основ, которую важно мусульманину понять. Это то, что источник повелений, запретов, что является правильным, неправильным, это тот, кто сотворил этот мир. Понятно? Мы к этому вернемся. То, что брат говорил, что в этот месяц был ниспослан Коран. Именно вот здесь вот очень важный момент присутствует, милость Аллаха по отношению к нам, которую мы затронем. Но вначале я хочу сказать, Аллах Та'аля говорит в Коране: «Вараббука яхлюку ма яша'у ва яхтар». Твой Господь творит, что пожелает. Твой Господь творит, что пожелает. Вот просто, понятно вроде значение, да? А давайте вдумаемся. Когда нас Аллах Та'аля сотворил, нас кто-нибудь спрашивал, хотим мы в этот мир прийти или нет? Быть мужчиной или женщиной? В России родиться, в Америке, быть негром или китайцем, у нас был выбор? Мужчина или женщина только? Нет. То есть Аллах Та'аля нас сотворил и не спросил, хотим ли мы быть такими или нет. Понимаете? «Вараббука яхлюку ма яша». И твой Господь творит, что пожелает. Он на то и Бог, что Он делает, что пожелает. Это Его право, как Творца всего сущего, творить, что пожелает. Сотворил нас, сотворил наших близких, сотворил время, сотворил пространство, сотворил ангелов. Правильно? Он творит. Ваяхтар. И Он выбирает. Что выбирает? Выбрал из одних людей пророков. Выбрала из нас, из людей, определенных людей, избрал их и сделал их пророками, теми людьми, кто доносит до нас Его волю. Последним пророком был кто? Пейгамбер Мухаммад, саллаллаху алейхи салям. Правильно? Хорошо, а Иса, алейхиссалям, кем был? Я уже подсказал. Иисус кем был? Тоже пророком. А Адам кем был? Говорят, ислам самая молодая религия. Нет, ислам это религия всех пророков. Что означает ислам? Покорность. Покорность Творцу. Не покорность людям, не покорность творениям, не покорность, не подчинение сменяющимся идеологиям, мыслям людей, веяниям, модам. Нет, покорность Творцу мироздания, Творцу всего, который твой Господь творит, яхлюку ма яша, творит, что пожелает, никто ему не указ. Ваяхтар, и выбирает. Он выбрал из людей тех, кому он решил дать пророческую миссию и сделал из них пророков. Он выбрал из ангелов тех ангелов, которые приносят откровение божественное пророкам. Например, ангел Джибраил же, все знаем, да? Гавриил по-русски. И выбрал из мест и дал некоторым местам особенное превосходство над другими местами. Какие места мы знаем? Мекка. Мекка, Медина. У этих двух мест превосходство над... И еще Иерусалим, Аль-Кудс, правильно? Над этих трех мест особый статус, особое положение перед другими местами. Мы не можем хадж никуда совершить, кроме как в Мекку. Это Аллах установил. По праву того, что Он творец всего сущего. Джума намаз. Знаете же, да? В пятницу. Когда он происходит? В пятницу. Правильно же? А на субботу можно перенести? Нет, нельзя. А если все люди соберутся и решат, все, субботу будем проводить? Нет. Почему? Но мы же не боги. Потому что Аллах выбрал для нас этот день. И точно так же, надо понимать, Аллах Та'аля выбрал для нас месяц Рамадан. Выбрал для нас месяц Рамадан и сделал это месяц для поста, обязательного поста. Выбрал этот месяц и узаконил для нас такой вид поклонения, как таравих намаз, да, по ночам, который совершает. Выбрал этот месяц и вложил в него то, что благое дело более весомо в этот месяц, чем в любой другой месяц. Аллах Та'аля дальше говорит: Субханаллахи ва та'аля, пречист Аллах Та'аля. Он совершенен. Амма юшрикун, пречист от всего того, что они притворяют, это дают Аллах Та'аля товарища. Извиняюсь, пропустил просто фразу. Аллах Та'аля говорит: и твой Господь творит, что пожелает. И выбирает. Ма кяна лахум аль-хиярату. Не было у них, у его творений, никакого выбора после того, как Аллах решил. Месяц Рамадан поменять не можем.
пятницу на субботу, на воскресенье перенести не можем. Отменить какие-то положения, кто-то сказал, 5 молитв обязательными являются, кто сказал, а я хочу, чтобы 3 было. Можем отменить? Нет, нельзя. Невозможно. Времена поменялись. Времена меняются, а Бог остается. Правильно же? Поэтому важно, первое, понять. Тот, кто для нас избрал месяц Рамадан, это Аллах Та'аля, Творец всего сущего. Те блага, которые в этот месяц присутствуют, это Аллах Та'аля вложил. Это Его право как Творца. Он узаконил для нас это. Теперь хорошо. Основные виды поклонения, которые, скажем, с чем у нас связан пост, месяц Рамадан, это пост, правильно? Что такое пост из себя представляет? Не есть, не пить, Так. не ругаться, не материться. Так, человек материться будет, у него пост не действительно будет? Нет, это правильно, это идеальный пост. Но давай вот так вот. Если он не будет, скажем, будет материться или сквернословить, или там гибат делать про кого-то, злословить, у него пост что, не действительно будет? Переделывать надо будет, значит. Хороший вопрос. К этому вернемся, да. Но чтобы сам пост с тебя спал, обязанность его восполнять в дальнейшем. Что необходимо? Это то, чтобы человек воздерживался от еды, от питья, половой близости. Когда? В какое время? То есть от тех вещей, которые нарушают пост. В дневное время суток. В определенное время суток, которое нам Аллах Та'аля предписал. Хорошо. Что значит дневное время суток? От какого времени это? От рассвета до заката. Рассвет когда начинается? Когда можно отличить черную от белой нити. Черную от белой, это я на руке сейчас черную нить и белую на лице. И когда отличить? Когда появится явный горизонт. Горизонт явный, то есть наступление времени утренней молитвы, да, время фаджра. А когда заканчивается время поста? Да, когда солнце зайдет за горизонт. То есть время вечерней молитвы настанет. Как это время настало? Даже если муаззин азан не дал, то можно разговляться уже. Да? Становится разрешенным то, что днем было запрещено. Теперь хорошо. У меня, предположим, есть знакомый какой-нибудь Вася. И он весь день не ел, не пил, решил диету поддержать. Я говорю, слушай, я же тоже пост держал. Он пост держал? Намерение должно быть. Намерение должно быть. Что есть, а какое намерение должно быть? Говорит, у меня было намерение, говорит, диету поддержать, вес погонять. Что, у него пост был? Нет. А какое намерение должно быть? Что человек хочет поститься ради Аллаха. Да, что человек постится ради Аллаха. Почему? Я мусульманин. Что значит покорившийся? Мой Господь, Творец, приказал, я выполнил Его приказ. Я и покорился, я доказал делами. Я выполнил Его приказ. Я желаю от Него Его вознаграждения. Я хочу, чтобы мои ошибки... Я не вечен в этом мире. Я не убегаю от этой мысли. Я адекватно к ней отношусь. Я понимаю, что рано или поздно я перейду в мир иной. И мне важно, чтобы мои ошибки, которые я на протяжении своей жизни совершил, чтобы они стерлись. Чтобы мне за них отвечать меньше было. Чтобы мой ответ был более легок. Я переживаю за это. И я вижу, что вот этот пост, он мне чашу моих благих дел тяжелее делает. Что мои грехи, меньше их становится. Вот это важно для меня. И поэтому я стараюсь в этот месяц, как возможность, как за великую возможность, которую Аллах Та'аля дает, цепляюсь за этот пост. То есть, это воздержание от еды, питья, половой близости, от тех вещей, которые нарушают пост в Рамадан. В определенное время суток, то есть от начала времени утренней молитвы до захода солнца, с определенным намерением. А это намерение поклонения, желание довольства Аллаха и подчинения перед Аллахом Та'аля. Понятно, да, что такое пост? Хорошо. Пост в месяц, пост сам по себе, этот вид поклонения, это же поклонение, правильно? Он только у пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, был? Или у других тоже было? У других пророков тоже было. Откуда мы это знаем? В Коране написано, да, Аллах Та'аля говорит, «Я июхаллазина аману». Вот те, которые уверовали. Все пророки, Иисус, Муса, алейхиссалям, да, Адам, алейхиссалям, они не были ни иудеями, не были ни христианами, они были мусульманами. Иудаизм, христианство, это, скажем, ответвление от ислама. И Аллах Та'аля говорит, о те, которые уверовали. Что значит уверовали? Уверовали, что у них есть Создатель, который обладатель абсолютных качеств. Что значит абсолютное качество? Абсолютно знающий. Мы тоже знающие бывают люди?
Знающие люди бывают как? Мы что-то знаем же, правильно? Мудрые. Относительно. Мудрые бывают. Наша мудрость, наше знание, оно вчера его не было, завтра мы его забыли, сейчас мы чем-то обладаем. И иногда мы думаем, что это так, а на самом деле это по-другому. То есть не являются эти качества абсолютными. Я не могу быть абсолютно мудрым. В чем-то я мудрый, а в чем-то я глупый. Не могу быть абсолютно знающим. Я думаю, что я что-то знаю, а на самом деле это все не так. Это ложные знания, ложные представления о реалиях, которые меня окружают. Аллах Та'аля, у него абсолютные знания, абсолютная мудрость. Что это значит? Не ошибается. Абсолютная информация. Абсолют. Вот это очень важно. Которая не устает. Ничто из-под его контроля не выходит. Он все может. Его мудрость абсолютная. Знание абсолютное, совершенное. Вот это важно понять, что Аллах Та'аля, Он абсолютен, совершенен. Он не отдыхает на 7-й день. Не устает, не спит. Аллах Та'аля говорит, о те, которые уверовали в Аллаха так, как подобает уверовать. Подчинились, покорились. Уверовали в то, что они обязаны Ему выполнять Его повеления. И которые уверовали в то, что они предстанут перед Ним в один день, однажды. Что делать? Я юхаллазина аману, о те, которые уверовали, кутиба алейкумус сияма. Был предписан вам пост. То есть обязательным он для вас является. Кама кутиба аляллазина мин кабликум. Так же, как, вот сестра говорила, что в Коране говорится, что он был предписан другим. Да, в Коране говорится, так же, как он был предписан тем, кто был до вас. Мы знаем, Муса алейхиссалям постился. Мы знаем пост Дауда такое, что Дауд алейхиссалям постился. Так же, как он был предписан тем, которые были до вас. Какой суть всего, смысл от поста? Ля'аллякум таттакун. Для того, чтобы вы были богобоязненные. А вот здесь такой ключевой момент. Смысл всех наших дел. Вот этого вот поста. В чем заключается? Чтобы мы были богобоязненные. Что значит богобоязненность? Ну, бояться Бога, как бы, и Да. соблюдать закон. Вот так. Вот очень хорошо идешь, да? Когда человек боится чего-то, он бежит. Вот сейчас лев зайдет сюда, что у нас произойдет? Оцепенение, да? У кого-то сердцем хватит. Мы в себя чуть-чуть придем, что будем делать? Попытаемся... Ага, льва. Бежать будем. Кто куда? Кто в комнату, кто в дверь ломанемся, правильно? То есть, если мы чего-то в этом мире боимся, мы от этого убегаем. Аллах Та'аля, от него убежать можно? Нет. Нет. Поэтому, если Аллаха Та'аля ты боишься, тебе некому бежать, кроме как к Нему. Так вот, таква с арабского означает богобоязненность, то, что переводит. Это правильный перевод, очень тонкий перевод. Но оно с языковой стороны, если в арабском посмотреть, происходит производное от слова «вакая». «Вакая» означает защита. То есть человек берет себе защиту. От чего берет защиту? Берет защиту от наказания Аллаха Та'аля. Как можно взять защиту от наказания Аллаха? Выполнять его предписание, оставлять то, что... Это уже производное от этого, да, как бы последствия. Но в общем, это выполнять то, что он приказал, оставлять то, что он запретил. И таким образом человек берет для себя защиту. Откуда это происходит? Почему уже как по-русски переводят как богобоязненность? Потому что у нас говорится, главное, чтобы в сердце было, правильно? Это действительно важно. В хадисе пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, говорит: «Инна фил джасади мудгатан». В теле человека есть мудга, кусок мяса. Иза саляхат, салях аль джасаду куллю. Если оно будет праведным, нормальным, здоровым, то все тело человеческое будет здорово. Что значит? Оно будет отражаться на делах человека. Это обязательно будет отражаться на делах человека. Если ты кого-то любишь, ненавидишь, это будет рано или поздно проявиться. То же самое, если в твоем сердце есть страх перед Аллахом Та'аля, то это будет проявляться на твоих делах. Это не может не проявляться. И одним из проявлений это то, что человек выполняет то, что Аллах Та'аля приказал, и оставляет то, что он запретил. Так вот, суть, как будто бы Аллах Та'аля говорит: то те, которые уверовали, был предписан вам пост, так же, как был предписан тем, кто до вас. Какая суть? Чтобы вы были богобоязненными, чтобы вы убереглись от наказания Аллаха Та'аля, выполняя, что Он приказал, оставляя, что Он запретил. Это на самом деле очень серьезный вопрос. Не является целью, чтобы вы просто голодали. А Ураза Байрам, когда происходит, что является желательным? Кто знает, когда... Нет, это на Курбан Байрам. Нет, именно Айдуль Фитр.
Нет. Вот смотрите, там несколько желательных вещей. Но когда человек на праздник выходит, что является желательным? Общая молитва. До молитвы. Заряд. Там фиников покушать. Покушать, прежде чем выходишь после утренней молитвы, поесть, покушать, прежде чем пойти на молитву. Вот смотрите, то есть это действие накануне было запрещено, правильно? То есть после того, как солнце начало восходить, рассвет начался, желательным является перед праздничной молитвой покушать. Какой смысл здесь? О Аллах, из покорности тебе я воздерживался от еды и питья. Теперь из покорности перед тобой я разговляюсь, я не пощусь в этот день. Поэтому пост в день Ураза Байрам является харамом, запретным. Суть не является, Аллах не требует от нас, чтобы, как сказать, не является главной целью, чтобы человек, он страдал и мучился, воздерживался от еды и питья. Суть всего заключается в том, чтобы человек выполнял то, что от него Аллах Та'аля требует. И вот в этом является испытание для людей. Почему? Потому что у нас есть свои желания, страсти, правильно? Аллах Та'аля нам запретил то, что нам хочется. Запретил? Что, все запретил? Чуть-чуть запретил, чуть-чуть разрешил. Он поставил нам рамки. Рамки, границы, правила, в рамках которых мы можем реализовывать свои потребности, свои желания. Дозволено, что не дозволено. Что не дозволено. Например, влечение к противоположному полу. Запрещено? Да. Ограничения ставятся. Какие? В рамках брака, правильно? Никак То есть есть делаешь, никах делаются, да, возлагаются обязательства, закрепляются определенные права. То есть не хаотично, а именно четко ставятся правила. И испытание для человека заключается в том, что когда у меня есть душа, которая хочет что-нибудь натворить, не хочет, чтобы ее ограничивали, свободным хочется быть, да? Есть общество, которое меня, компания, которая подталкивает или к одному, или к другому. Есть шайтан, который наущение делает. Да ладно, да что тут такого, да все так делают. Разные же вещи. А есть повеление приказа Аллаха, рамки, которые установил Аллах. Для меня это испытание. Я последую за своими страстями или же за повелением Аллаха. Я раб своих страстей, раб общества или же раб того, кто меня сотворил. Суть всего заключается в том, чтобы вы были богобоязненны, выполняли то, что приказал Аллах Та'аля. Поэтому здесь я просто дополню, хадис есть у нас, высказывание, что пророк, саллаллаху алейхи вассалям, говорит: «Ман лям яда кауля зура валь амаля бихи», тот человек, который не оставил ложные слова, то есть греховные слова, во время поста имеется в виду, валь амаля бихи, и дела в соответствии с этими ложными, то есть греховные дела не оставил во время поста, то что? «Фалейса лилляхи хаджа», то нет у Аллаха нужды, чтобы он оставил еду и питье. Какой смысл здесь? То есть если ты продолжаешь харамные дела делать, например, гибат делать, вести себя каким-то образом, запретное поведение с своей стороны есть, то у Аллаха нет нужды, чтобы ты от еды и питья отказывался. Как это понять? Этот хадис... Пост принимается, а пользы дополнительно нет. То есть достоинство теряется. Да. То есть обязанность, она поста спадает. То есть человек грех не попадает, то, что он ел, что он не держал пост. Но именно вот это вот достоинство от поста в месяц Рамадана, благо этого он не получит. Почему? Вот в чем причина? Вот то, что девушка начала в этом направлении говорить. Суть-то в чем заключается? В выполнении того, что Аллах Та'аля приказал. Если я пощусь, то я выполняю приказ Аллаха Та'аля, правильно? А как это так? Тут я слушаюсь, а тут я не слушаюсь. Какие-то двойные стандарты. Где мне нравится, я мусульманин, где не нравится, я не мусульманин. Так же не бывает. То есть удхулю фи сильмилляхи каффатан. Зайдите, Аллах Та'аля говорит, в покорность Аллаха Та'аля полностью. Вот это важно понять. Мы все в той или иной степени ошибки совершаем, правильно? Здесь нужно сразу понимать. Есть понятие, поэтому у нас понятие весов. Что значит понятие весов? Есть чаша благих дел, чаша греховных дел. Нам важно, чтобы у каждого было как можно больше благих дел на чаше его благих дел, правильно? И чтобы было меньше грехов на чаше грехов. Это то, что для нас важно. Потому что за это мы будем спрошены Яум аль-Кияма, судный день. Вот это то, что для нас важно. Но в то же время мы понимаем, что идеальных людей нет, мы все совершаем ошибки. Но важно для нас понимать, что от нас в идеале требуется полная, безоговорочная покорность и подчинение Аллаху Та'аля. Ошибки, которые мы совершаем, надеемся, что Аллах Та'аля нам за счет других благих дел простит нам те ошибки, те слабости, которые иногда от нас происходят.
Суть этого хадиса в том, что пост имеет особый статус. Вот это. И что Аллах Та'аля, из-за милости Аллаха Та'аля, что за любое благое дело человек получает минимум в 10 раз больше вознаграждения, чем он сделал. От 10 до 700 раз вознаграждение может увеличиваться. То есть ты 1000 рублей садака сдал, а у тебя может получиться, как будто ты 700 тысяч дал садака. То есть будет перед Аллахом записано. То есть Аллах Та'аля щедрый. Но за пост, когда он говорит, он для меня, и я тот, кто воздам ему, человеку за пост, говорится, что неизвестно, в каких размерах Аллах Та'аля воздаст человеку за пост. Поэтому говорят, что у постящегося две радости. Какие? Это когда он разговляется, правильно? Время разговления пришло. В чем? Ну то, что было запретным, стало для него допустимым теперь. Он радуется. Второе, это то, что он радуется, что Аллах Та'аля проявил к нему милость, то, что он дал ему завершить этот пост до конца. То, что милость проявил. Да? Вот бывает, ты видишь человека, алкоголика, такого на улице где-нибудь валяется, там спился, был успешный, ну, хороший, может быть, ты знал этого человека, с ним учился вместе росли, и он вроде талантливый, перспективный человек был, и вот спился, не на ту дорогу ушел. Спился, теперь в подворотне валяется. И ты смотришь на него, и ты радуешься, что Аллах Та'аля избавил тебя от этого, правильно? Бывает такое? Ну, кто сталкивался, порадуется. А здесь другое. Ты постишься, и ты понимаешь, что Аллах Та'аля милость тебе проявил к тебе. Не то, что ты такой красавчик. Милость Аллах Та'аля к тебе проявил, что привел тебя к тому, что дал тебе это понимание. Что помог тебе, чтобы ты этот пост держал и приобрел то благо, которое в нем есть. И это радость того, когда ты вот, Аллах Ашкер этот пост завершил. Старики видели, как то особенно вот, ну, такие религиозные старики, которые в хадж хотят поехать. Видели? Он в хадж поехал, ну все, мечта его, самое главное в хадж поехать. Он приехал, Аллах Ашкер, да, все, в хадж съездил. То есть все, у него как будто камень спал. Вот это то же самое. Радость, что вот Аллах Ашкер, да, пост додержал. И вторая радость, это судный день. Когда? Когда человек увидит, что ему Аллах Та'аля приготовил за этот пост. Это важно понимать, когда ты днем будешь хотеть кушать хотеть будет, да, чтобы ты понимал о том вознаграждении, которое тебе Аллах Та'аля уготовил. Немножко там голова начинает кружиться, особенно первые дни. Голова немножко начинает кружиться, там соблазн какой-то есть, кто-нибудь еще на работе скажет, посмеется, а сам внутри он завидует будет, что у тебя есть какая-то принципиальная позиция, которой у него нету. И в конце, когда ты пост додержишь, радость, да, того, что вот тебе Аллах вознаграждение записано, у Аллаха Та'аля увидишь последствия своего поста Аллах. Да. Скажите, например, я держу пост, прошла неделя, и больше нету сил держать. Вот это как-то сказывается, и зачтется ли вот эта неделя? Ну, Аллах что зачтется, но вопрос здесь заключается в том, что если вы неделю пост продержите, у вас организм привыкнет, и дальше будет легко держать пост. Смотрите, давайте так. Пост является обязательным для мужчин и женщин. Не держать пост в месяц Рамадан, это является очень большим грехом. Я вам скажу, что это больше грех, даже чем прелюбодеяние. То есть не держать один пост, один день поста, это больше грех. Это одно из столпов ислама. Кто не держит пост? Женщина во время определенных критических дней. Хорошо. Кто еще не держит пост? Беременная, не всякая беременная. Та беременная, которая есть опасность или страх, то, что нанесен будет вред ее здоровью или здоровью ребенка. Больные люди, но те, которых, если есть необходимость в таблетках. Потому что если есть, например, можно утром, вечером принять, значит, надо так делать. Ну вот вопрос насчет таблеток. Многие говорят, что можно держать пост, но если у тебя есть определенная схема лечения, ты принято лекарство, это не еда. Нет, оно не. Я, честно говоря, это удивительно. Это удивительная вещь. То есть лекарство рознь. Одно дело крем втирать, укол сделать, да? Это внутримышечный. И таблетки. Таблетка человек проглатывает, оно внутрь попадает, водичка запивает, да? Ну, нет, оно муфата. Здесь у нас другой вопрос. Смотрите. Если я могу пост не держать, извиняюсь, пост утром перед сухуром, перед рассветом таблетку принять, и после ифтара таблетку принять, и мне этого достаточно. Все, вопрос закрыт, правильно? Все легко.
значит я так и должен сделать. Но если по какой-то причине я должен там каждые 4 часа, каждые 5 часов таблетку принимать, и если я не буду таблетку принимать, это не просто там мизинчик, чтобы нормально переварить, желудок работал, да, или там, это действительно таблетки, в которых у меня есть необходимость для моего здоровья, я здоровье растеряю или умру, то в этом случае у меня есть оправдание, почему я пост не держу. Я эти таблетки пью, но здесь важно, я должен этот пост буду возместить. Когда? Зимой, когда будут короткие дни и будет возможность возместить. Если я могу держать пост, то я его обязан, даже если мне это тяжело держать. Исключением является женщина, кормящая или беременная, которая боится, что будет нанесен вред ее ребенку или же ей. Реально боится, это не просто на ровном месте страх. И также тот человек, который, если он будет держать пост, его болезнь продлится, дольше будет. Там последствия будут, например, высокая температура, коронавирусом человек заболел. Ему нужно лекарство пить, ему нужно побольше жидкости пить. Он говорит, нет, я пост буду держать. Да? Но этот человек, он разговляется. Почему? Потому что и воздержание от еды и питья приведет к тому, что его положение ухудшится, состояние. Но что он делает? Он восстанавливает пропущенные дни, когда вылечится, когда Рамадан закончится. Я прочитаю одну мысль, которую то, что брат говорил до этого. Одной из особенностей этого месяца, Аллах Та'аля говорит, шахру Рамадан. То есть пост, который был предписан вам, обязательно для вас. Это не в любое время. Он именно предписан в месяц Рамадан. В чем особенность этого месяца? Аллази унзиля фихиль Кур'ан. Месяц, в котором был ниспослан Коран. Месяц, в котором был ниспослан Коран. И что, в чем особенность того, что в этот месяц был ниспослан Коран? Ну и что? Подумаешь, и что? Кто может пояснить? В чем достоинство этого события? Почему Аллах Та'аля на это указывает? В этот месяц открыты врата. Так, но здесь не это, да, действительно, напомните мне про это, иншаллах. Надо будет затронуть это. Но здесь именно то, что связано с ниспосланием Корана. В чем милость Аллаха, что Он ниспослал для нас Коран? Шайтан закован. Нет, я говорю про Коран именно. В чем милость Аллаха, что Он нам Коран ниспослал? Чтобы мы познавали из Корана Чтобы мы нашли, правильно держали. Не только поста. Ну, да. Жизненное чтобы руководство. мы нашли просто путь. Путь. Вот. Да, правильный путь. Чтобы нашли правильную дорогу, Вот по какой надо идти. Смотрите, я вам вопрос задам такой. Иногда говорят, мусульмане, что могут мусульмане дать современному миру? Они же такие отсталые. Слышали такое? Если мусульмане на истине, почему они такие отсталые? Слышали? Говорят такое? Говорят иногда. Но иногда докопаться, когда хотят. А то, что мусульмане были передовой цивилизацией больше, чем 1000 лет, про это забывается? Ну это ладно, мы уберем. Давайте так. Аллах Та'аля дает из этого мира, из мирского, кого любит и кого не любит. Но из религии дает только тем, кого любит. Такой важный момент. Если человек... Муса, слышали историю Мусу и фараона? Да, да. Фараон что говорил? Он себя Богом называл. Он к своим спутникам обращался, с соплеменникам, говорят, кто лучше? Я? То есть властелин Египта, царь Египта, Бог, да? Кто? Я лучше? Или этот, ничтожный, который себя ничего не представляет, который нормально разговаривает? У Мусы, алейхиссалям, был дефект речи. Кто лучше, я или он? То есть он вот так вот позицию ставил. Вот, представьте, логика. Такая же логика очень часто. Вопрос же не в том, богат человек, не богат. Вопрос, ислам это не то, что нравится, не нравится. Это истина или нет? Это от Бога или нет? Вот весь вопрос в этом. Является ли это спасением для человека или нет? Вот весь вопрос в этом заключается. Так вот, представьте, человек живет, скажем, какой-нибудь в Лондоне живет, какой-нибудь академик. Он много чего знает в этом мире. Он знает, как устроена экономическая система, политическая система, как банковская система работает. Он может быть ученым, быть в области химии, физики. Но ты ему задаешь вопрос, у него однозначного ответа на многие. Смысл жизни какой? Он не может ответить, какой у него смысл жизни. Почему люди рождаются, приходят в этот мир, почему они умирают? Какой вообще задается вопросом, а смысл того, что я тружусь всю свою жизнь, для того, чтобы потом умереть, и все это в этом мире останется, а цивилизация рано или поздно все равно погибнет. То есть он задается этим вопросом, а ответа найти может ответ или нет? Но они говорят... Они ищут... Что говорят? Ну они ради детей там живем. Ради детей. Ну давай вот так вот, детей ради детей, а сколько ты видишь неблагодарных детей? А если детей нет у человека? А ты умер, а тебе до этих детей, что после этого, после того, как ты умер?
Они же забудут, поплачут, через год забудут, через 2, через 3, через 10. Но вопрос времени, когда близкого человека теряешь, боль утраты, она утихает со временем. Все равно в той или иной степени забывается потихонечку. У него эти мысли, они идут. Человек мучается, ищет ответа. Иногда, знаете, некоторые психологи пишут, говорят, просто не ищи ответа, просто живи уже. Кто-то говорит, жить для совершенства, для саморазвития. Но ты умрешь. Все равно, сколько ни саморазвитием не занимайся, стареть начнешь, силы будут утекать, молодость будет уходить, сколько ты за собой не ухаживай. Да, такая агония некая. И человек мучается от этого. И не может объяснить, у него нет объяснения, что потом будет. И простой человек живет где-нибудь в пустыне, где-нибудь, скажем, где-нибудь в Мавритании, в пустыне. Нормального телефона нет, нормального электричества нет. Но этот человек знает, зачем он в этот мир пришел. Он знает, зачем он живет. Он знает, что его ожидает после смерти. Он знает, что от него требуется, что он должен делать для того, чтобы зайти в вечные райские сады. То есть у него смысл жизни есть. У этого академика, откуда у тебя жизненная концепция взялась, идеология? Он скажет, мудрец такой-то сказал, умный человек такой-то, я сам так думаю. У этого бедуина будет простой ответ. Так сказал Творец всего сущего, кто сотворил нас, сотворил вас, сотворил небеса и землю. Он так сказал, значит так будет. Вы понимаете разницу? Верующий человек, мусульманин, который живет в пустыне, может ничего не знать об этом мире. Он знает самое главное. Кто его создал, что от него требуется, что его ожидает после смерти, что он должен делать. Человек может знать, как этот мир устроен в деталях, но он не понимает самого главного, что от него требуется в этом мире, что является абсолютной истиной. Абсолютная истина, если она возвращается к пониманию людей, она меняется постоянно. Потому что общество меняется, и принципы, мораль общества, она меняется в зависимости от времени и от общества. Аллах Та'аля говорит, месяц Рамадан, аллази унзиля фихиль Коран, в который был ниспослан Коран. И смотрите дальше. Гуда линнаси. Не просто так, чтобы на полочке мы его клали или красиво читали, когда кто-нибудь умрет на меджлисах, да? Гуда линнаси. Это руководство, в качестве руководства для людей. Гуда линнаси. Вабайинати миналь гуда. И разъяснение из прямого пути. Вальфуркан. И развлечение. Разъяснение, что является истиной, что является заблуждением. Разъяснение, что является, для чего человек существует, что является дозволенным, что является запрещенным. Основные общие правила Аллах Та'аля нам разъясняет в Коране. И это величайшая милость Всевышнего Аллаха по отношению к нам. Что есть источник, который мы можем сказать, это не просто плод деятельности какого-нибудь мудреца или группы людей. Это то, что ниспослал тот, кто сотворил этот мир. Если этот момент понять, вы поймете очень такую великую разницу и милость Аллаха Та'аля по отношению к нам. Философы, кстати, очень хорошо эту вещь понимают. Это вот важность месяца Рамадана и важность руководства, которого был ниспослан Кораном. Величайшая ночь это Лайлятуль Кадр. Почему? Потому что в эту ночь был ниспослан Коран. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, говорит, «Изаджаа Рамадан», когда приходит месяц Рамадан, «Футтихат абуабуль джаннати», открываются двери рая, «Ва гулликат абуабун нар», и закрываются двери ада, огня, «Ва суффидати шаятин», и заковываются в оковы шайтана. Это как понять? Так и понимать. Так и понимать. Ну да, плоды как дальше? На самом деле в прямом смысле слова двери рая открываются или в переносном смысле. Не это суть важно. Важно что? Что Аллах Та'аля в этот месяц, смотрите, у нас таравих, пост, благие дела увеличиваются человека, когда он в месяц Рамадана их совершает. Да? То есть множество каких-то Аллах Та'аля узаконил для нас действия, предписал нам совершать действия, за которые обещается прощение грехов. Сколько людей в религию приходит именно в месяц Рамадан? Рывок для них становится, когда он там курить бросит, пить бросит, когда он намаз начнет делать, именно в месяц Рамадан. Вот именно больше всего люди ислам принимают, вот уруслар, да, армяне, уруслар, грузины, именно в месяц Рамадан. Вот просто прям такой рывок массовый начинается. Вот в прямом, вот на самом деле. И люди обновляют свою религию в Рамадан. И суффидати шаятин, оковы
шайтанов накладывается. Это что значит, что ничего харамного мы делать не будем? Нет, ну мы же, как сказать, не во всем же шайтан виноват. Мы же сами тоже есть, да, у нас свои хотелки, свои привычки какие-то есть, хорошие или плохие. Есть еще и люди, общество, которое влияет на нас, соблазны, естественные. Но суть, что шайтаны такого влияния, чтобы наущение нам делать, которые в обычные дни имеют, они на нас в месяц Рамадан не имеют. Что это значит? Легче нам измениться, легче нам исправиться. Очень часто мы хотим, да, вот сейчас начну намаз делать, да, вот сейчас вот курить брошу, да, вот сейчас вот что-то, какое-то вот плохое дело перестану делать, харам перестану делать какое-то, да, вот все. Легче всего это происходит, когда? В месяц Рамадан. В месяц Рамадан. Поэтому очень важно понимать это, что вот именно этот рывок можно сделать сейчас. И важно, чтобы наши сердца подготовились к месяцу Рамадан, чтобы мы наилучшим образом его провели, чтобы после этого наша жизнь изменилась, и чтобы это стало причиной того, чтобы мы зашли в райские сады Аллаха Тааля. Что значит райские сады? Аллах Тааля говорит, что я приготовил для своих праведных рабов в раю то, чего глаз не видел, то, чего ухо не слышало, и то, что не приходило на разум человека. Там же есть описание, что там дворцы будут, одежда, реки, там какие красоты. Ну, это же понятно, разница, что там напитки какие-то. Все это понятно. Но как это будет выглядеть на самом деле, мы не в состоянии представить. То же самое, мучение, наказание ада, как бы мы ни пытались не думать об этом, самый страшный фильм ужасов, он не в состоянии передать мучение, которое будут испытывать неверующие в аду. И пускай месяц Рамадан – это лучшее время, когда можно именно изменить свою жизнь и направить ее в нужное русло. Путник имеет право не то что не соблюдать, он может, если его путешествие является разрешенным, он может не держать пост во время пути, но он должен будет его восполнить потом. А что значит разрешенно? Кому? Ну, я в Лас-Вегас поехал поиграть, да, то есть я в дороге, мне запрещается держать пост, то есть, точнее, извиняюсь, разговляться запрещается, то есть я обязан держать пост. Почему? Мое путешествие не является допустимым, разрешенным, поэтому, соответственно, облегчениями я не могу пользоваться. Давайте вот так вот, предположим, случилось так, что начался пожар, и там группа людей, там детский лагерь какой-нибудь оказался в огненном котле, а я являюсь пожарником. И там вот, у нас группа вот, молодежи, мы все пожарники. И нам нужно спасать этих детей. Вот здесь мы обязаны сделать ифтар, если без нашего ифтара у нас не будет сил для тушения пожара. Понимаете, это регламентируется, есть четкие правила. А вот так просто сказать, тяжелая работа, я пост не держу, ну это просто все повально не будут пост держать. Закят, его также называют садака. Но это так назвать, это обязательная садака. Закат. Закят это обязательное. Что значит? Ну, оно закят выплачивается с урожая, со скота. Вот какой процент от дохода? Нет дохода от той суммы, которая у вас на протяжении года хранилась. Просто То есть, я вот читала, там больше 300 тысяч, если человек зарабатывает, он должен от этой суммы отдавать одну часть. 40-ую, не одну четверть, 40-ую часть. То есть, предположим, у меня, скажем, 1 миллион подарили сегодня. И через год этот 1 миллион, если он не сгорит, он как бы не обесценится, то я с него выплачивать буду 40-ую часть. Это сколько получается? 25 тысяч. Ну, с 1 миллиона. 2,5, 40-я часть. 2,5. Вот это то, что я должен буду через год выплатить с этой суммы. Если же я, предположим, у меня там 20 детей, предположим, на иждивении, и у меня 1 миллион зарплата приходит, ну, у меня родители на моем иждивении, жена, там куча детей, и все эти деньги уходят на них, и у меня не остается там в копилочке, не хранится эти деньги, то я закят не плачу. То есть там много нюансов. Ответил на ваш вопрос? А еще вот вопрос, если, допустим, человек работает на вредном производстве, на опасном, да, то есть если авария случается, то надо будет выезжать, то нужно как бы намаз
бы вечером полностью, после рабочего дня, полностью весь намаз прочитать или нет? Нет такого, иногда оптовиками называют, да, что человек вечером все намазы вечером делает. В основе такое недопустимо. Молитва предписана в строго определенное время. Сподвижники прямо в сражениях, на полях сражений совершали молитвы. Но он же принимается намаз, Какой? ну, который ты пропустил и возмещаешь. Да. Давайте вот по поводу намаза. Знаете, у меня такой вопрос. У меня тетя говорит, я, говорит, понимаю, что 5 намазов надо делать, но я не могу. Я говорю, ну, а сколько? Вот если бы 2 можно было, я бы сделал бы. Я говорю, ну, ты 2 можешь делать? Он говорит, да, опять нет. Я говорю, ну, делай 2 хотя бы. А так можно? Можно так? Конечно. Нельзя. Нет, Но, как сказали? Потом возмещать меньше придется. Хотя бы что-то, чем ничего, хоть что-то. Это знаете, как пример? Вот давайте, представьте, вы мне одолжили $5000. Я вам должен $5000. И хорошо, вот эти $5000 я, в принципе, могу отдать. Но не могу. Почему не могу? Ну, мне жалко. Прямо от себя отрываю. Когда как берешь чужое, а возвращаешься свое. Ну, тяжело от себя оторвать, вам $5000 вернуть. Но в определенный момент я созрел. И говорю, 2 отдам. Ну, скажу, ну 2 это же не 5. Не буду. Ну, лучше хотя бы, если 2 вам верну, это же лучше, чем... Да, лучше, чем ничего. Но то, что 3 я буду оставаться должен, это же я должен все равно. Правильно же? Вот то же самое. Человек 5 молитв, грех того человека, который 5 молитв пропустил, меньше, чем грех того, который, скажем, больше грех, чем тот человек, который 3 молитвы пропустил. У меня, например, дети. С 7 лет все дети, начиная с 7 лет, в любой абсолютно ситуации совершают молитву. Будь то в поезде, будь то в машине, на улице. То есть, если коврика нет, коврик стелят. Все. И это мы себе загнали, как сказать, почему-то вбили, что это невозможно, что это сложно. Нет, это ничего такого сложного нету. Просто нужно этот барьер сломать.